Всем большой привет! Меня зовут Вика, а в этом видео я покажу, как я делала такой новогодний камин. Я указала на фотографии все размеры, но вы можете сделать по своим индивидуальным размерам, чтобы он поместился в место, куда вы хотите его поставить. Основа у меня будет из картонных коробок, вот такая большая. И с двух сторон я подогнула края, они у меня по 40 сантиметров. Передняя часть шириной 70 сантиметров. Лучше всего использовать двуслойный картон из-под крупной бытовой техники, либо, если у вас такого нет, то склеивать однослойный картон в 2 раза. У меня это был очень длительный процесс изготовления камина. Конечно, можно было делать его из пеноплекса, из чего-то еще, и, например, из фанеры было бы вообще идеально. Но я его делала в прошлом году уже 29 декабря, и его нужно было сделать очень быстро. Вот, поэтому я использовала именно коробки. А коробки, потому что они у меня были дома в большом количестве. Пеноплекс нужно было покупать, фанеру пилить. На это все у меня не было времени просто. Сначала я склеивала части камина горячим клеем, а затем проклеивала малярным скотчем. И вот таким образом сначала на горячий клей, а потом на малярный скотч я собрала основу для камина. Приклеила заднюю стенку, приклеила эту штуку, куда будут класться потом дрова, не знаю, как она называется. И сейчас буду делать низ и верх для камина. Еще хочу сказать, что под основу снизу нужно положить какой-то материал плотный, чтобы камин не продавливался вниз. Это могут быть сложенные в несколько раз коробки из картона, пеноплекс, либо что-то еще. Вот, потому что, простояв год, камин начал немножко проседать в тех местах, где была пустота. Поэтому мы туда подложили кирпичи, и нужно его в этом году немножечко подправить. Для верхушки я буду использовать вот такую узкую картонную коробку. Это, по-моему, от стола, но она, конечно, маловата, поэтому я доставлю сюда часть еще из картона. И вот про то, что я вам говорила, что нужно заполнить нижнюю часть. Верхнюю коробку я заполнила вот такими вот отрезками из картона. Я склеивала их на капельки клея и заматывала скотчем. И заполняла этим всем верхнюю часть. Вот. И также нужно сделать снизу, иначе камин будет проседать так, как у меня.
Вот такая у меня получилась верхушка камина. Сзади я не делала отступ в 5 сантиметров, чтобы он стоял близко к стенке, а вот по бокам и спереди сделала, чтобы он смотрелся покрасивее. И также приклеила ее сначала на горячий клей, а затем на малярный скотч. Ну вот и все, основа готова. Теперь я развела строительный клей ПВА с водой и намазываю им камин, прикладываю лист бумаги А4 и хорошенько пропитываю его клеем. Это нужно для того, чтобы камин стал немножко покрепче и бумага выровняла текстуру картона. А для кирпичиков я буду использовать пенопластовые панели. Их раньше использовали в ремонтах, клеили на потолок. Я их выбрала, потому что они, во-первых, легкие, а во-вторых, очень легко режутся, в отличие от картона. Я разрезаю на кубики разного размера и скругляю углы. Получится как круглые камушки, что ли. И буду их приклеивать. Но учтите, что для основы камина нужны эти камушки размером побольше, поэтому не торопитесь очень много нарезать мелких камней. Вот, конечно, можно и нижнюю часть сделать такими мелкими камушками, но мне кажется, что если скомбинировать большие с маленькими, то получится намного красивее.
Для имитации текстуры камня я взяла обычную шпатлевку по дереву и разбавила ее немного с водой, чтобы она стала пожиже. И обычной губкой для посуды, вот такими промакивающими движениями, я покрываю все камушки, которые есть на камине. А сверху я решила покрыть камин той же шпатлевкой, но уже жесткой кистью, для того, чтобы остались полосочки от ворса. Теперь осталось его только покрасить. Я намешала разные оттенки коричневого, добавила желтого, красного для получения цвета, который мне был нужен. И кистью я крашу. Это самый мой любимый процесс в работах, это что-то красить. Так как у меня не хватило шпатлевки на декор, я сделала оттиски из молдов и приклеила их на верхушку камина, на переднюю часть. А теперь я в технике сухой кисти
жесткой кистью прокрашиваю все неровности для того, чтобы подчеркнуть текстуру камня. И на этом наш камин готов. Получился очень красивый, на фотографиях смотрится очень классно, а рядом с новогодней елкой вообще создается очень праздничная и новогодняя атмосфера. Тем более, если его украсить как-нибудь по-новогоднему. А сейчас вам покажу, как мы перевозили этот камин в деревню к родителям. Он у нас не влез в машину, и мы ехали всю дорогу с открытым багажником. Конечно, было холодно, но мы справились. И еще вот такую гирлянду я сделала на этот камин. Видео с ней уже есть на канале, так что переходите и смотрите. Ну а я благодарю вас за просмотр. Подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии. Всем пока!